Здравствуйте! Сегодня на лекции аудирования мы будем отвечать на вопрос, где находятся собеседники. На лекции чтения мы будем дополнять предложения правильным по смыслу вариантам из предложенных заданий. 보기. 내일까지 숙제를 꼭 내세요. 네, 선생님. Давайте для начала переведем диалог на русский язык. 내일까지 до завтра 숙제를 домашнее задание 꼭 обязательно 내세요 сдайте. Завтра или до завтра обязательно сдайте домашнее задание. 네, 선생님. Да, учитель. Итак, нам нужно ответить на вопрос, где находятся собеседники. Давайте посмотрим на ключевые слова. Ключевые слова в диалоге будут 숙제 – домашнее задание и 선생님 – учитель. Какие же из предложенных вариантов могут объединить эти два слова? Давайте посмотрим на 4 варианта. Номер 1 – 빵집 – хлебный магазин. Номер 2 – hotel – гостиница. Номер 3 – 교실 – класс. Номер 4 – 병원 – больница. Итак, домашнее задание и учитель относятся, конечно же, к школе или классу. 정답. Значит, правильный ответ номер 3. 교실. 7번. 빨리 오세요. 영화가 곧 시작해요. 네, 지금 가요. Давайте переведем на русский язык. 빨리 오세요. Быстрее идите сюда. 영화가 곧 시작해요. Кино сейчас начнется. 네, 지금 가요. Да, уже иду. Ключевые слова в этом диалоге будут 영화, кино и 시작, начинается. Теперь давайте посмотрим на 4 варианта ответов. Номер 1 – 극장, кинотеатр. Номер 2 – 서점, книжный магазин. Номер 3 – 약국, аптека. Номер 4 – 시장, рынок. Итак, у нас два ключевых слова. Это кино и начинается. Значит, собеседники находятся в кинотеатре. 정답. Это номер 1. 극장. 8번. 이 바지 입어볼 수 있어요? 네, 이쪽으로 오세요. Давайте переведем диалог на русский язык. 이 바지 입어볼 수 있어요? Можно померить эти брюки? 네, да, 이쪽으로 오세요. Идите сюда. Давайте выделим ключевые слова. Это будут 바지 брюки и 입어볼 수. Можно ли померить? Теперь давайте посмотрим на 4 варианта ответов. Номер 1. 옷가게, магазин одежды. Номер 2. 신발가게, магазин обуви. Номер 3. 모자가게, магазин шляп. Номер 4. 안경가게, магазин очков. Итак, где же можно померить брюки? Это, конечно же, в магазине одежды. 정답. Наш правильный ответ номер 1. 옷가게. 9번. 어떻게 해드릴까요? 짧은 머리로 해주세요. Давайте переведем диалог на русский язык. 어떻게 해드릴까요? Как вас подстричь? 해드리다 означает, как вам лучше сделать. Но давайте посмотрим. Нам ответила девушка. 짧은 머리로 해주세요. Сделайте короткую стрижку. В этом случае 어떻게 해드릴까요 переводится как вас подстричь. Итак, ключевые слова 해드릴까요, как вас подстричь, и 짧은 머리, короткая стрижка. Теперь давайте посмотрим на 4 варианта ответов. Номер 1. 세탁소, химчистка. Номер 2. 우체국, почта. Номер 3. 미용실, парикмахерская. Номер 4. 편의점, круглосуточный магазин. Итак, короткую стрижку можно сделать где? В парикмахерской. 정답. Правильный ответ номер 3. 미용실. 10번. 여권 만들 거예요.
잘 찍어주세요. 네. 여기 보세요. 찍습니다. Давайте переведем диалог на русский язык. 여권 만들 거예요. Я буду делать паспорт. 잘 찍어주세요. Сфотографируйте хорошо, пожалуйста. То есть сфотографируйте меня красиво. 네, 여기 보세요. Да, смотрите сюда. 찍습니다. Фотографирую. Ключевые слова будут в этом диалоге 여권 만들, то есть я буду делать паспорт, и 찍습니다, фотографирую. Теперь давайте посмотрим на 4 варианта ответов. Номер 1. 사진관, фотоателье. Номер 2. 도서관, библиотека. Номер 3. 박물관, музей. Номер 4. 미술관, художественная галерея или выставка картин. Итак, где же можно сфотографироваться на паспорт? Это, конечно же, будет фотоателье. 정답. Правильный ответ номер 1. 사진관. В этом задании нам нужно вместо скобок подобрать слово, которое подходит по смыслу так, чтобы закончить предложение. Давайте переведем текст на русский язык. В этот раз текст состоит из двух предложений. Первое предложение. 저는 я скобки 갔습니다. Я пошел или я пошла скобки. Второе предложение. 책을 샀습니다. Купил или купила книгу. Итак, я пошел и купил книгу. Теперь давайте посмотрим на наши ключевые слова. Во втором предложении есть слово 책, книга. Это и есть будет ключевое слово. Нужно будет подумать, где можно купить книгу. Скорее всего, в книжном магазине. Но давайте посмотрим на 4 варианта ответов. Номер 1. 극장, театр. Номер 2. 서점, книжный магазин. Номер 3. 공원, парк. Номер 4. 세탁소, химчистка. Итак, наш вариант ответа как раз и был 정답 номер 2. 서점. Получается, 저는 서점에 갔습니다. Я пошел в книжный магазин. 책을 샀습니다. Купил книгу. Давайте переведем на русский язык. Первое предложение. 이 사람은 회사원입니다. Этот человек офисный работник. Второе предложение. 학생, скобки, 아닙니다. По-русски это будет он не студент, скобки. Итак, у нас давайте посмотрим на 4 выбора ответов. В этот раз немножко будет у нас грамматики. Номер 1. И. И это окончание именительного падежа. Прибавляется к существительному либо и, либо га. Номер 2. Это окончание, обозначающее принадлежность кому-то, чему-то, которое тоже прибавляется к существительному. Номер 3. Эль это окончание винительного падежа, которое прибавляется к существительному и обычно прибавляется либо иль, либо рель. Номер 4. Ква это окончание, но у него есть смысл, и переводим мы на русский язык как вместе или вместе с кем-то. Итак, у нас 2 предложения. Этот человек офисный работник, он не студент. Студент будет именительный падеж. Он не кто, что, именительный падеж. И среди 4 вариантов у нас есть как раз окончание именительного падежа. 정답 – это номер 1. И получается такое предложение. 학생이 아닙니다. Он не студент. Теперь давайте посмотрим на 3 других варианта. Мы знаем, что в номере 2 это окончание, обозначающее принадлежность кому-то, чему-то. И если мы скажем и 학생의 책입니다, это означает, что эта книга принадлежит этому студенту. Теперь давайте посмотрим на 4. 4 у нас было окончание ква, которое переводится как вместе, либо вместе с кем-то. И если мы скажем такое предложение, как 학생과 함께 가요,
то переводим как «идем вместе со студентом». Давайте переведем на русский язык. скобки 을 안 가지고 왔습니다. скобки не взял или не взяла с собой. И второе предложение 지금 돈이 없습니다. Сейчас нет денег. То есть этот человек что-то не взял с собой, и из-за этого у него с собой нет денег. Давайте подумаем, куда можно положить деньги. Скорее всего, либо это кошелек, либо это сумка. Теперь давайте посмотрим на 4 варианта ответов. Номер 1. 안경, очки. Номер 2. 사전, словарь. Номер 3. 우산, зонт. Номер 4. 지갑, кошелек. Мы нашли с вами правильный ответ. 정답 – это номер 4. 지갑, кошелек. То есть человек не взял с собой кошелек, и у него нет денег. Поэтому предложение будет звучать так. 지갑을 안 가지고 왔습니다. 지금 돈이 없습니다. Давайте переведем на русский язык. 교실에 학생이 없습니다. В классе нет учеников. 그래서 скобки. Поэтому скобки. Итак, в классе нет учеников, поэтому что же там происходит? Давайте посмотрим на 4 варианта ответов. Номер 1. 예쁩니다. Красивый. Номер 2. 작습니다. Маленький. Номер 3. 조용합니다. Тихо. Номер 4. 가깝습니다. Близко. Итак, в классе нет учеников, поэтому что-то может произойти? Там, скорее всего, тихо. 정답. Правильный ответ номер 3. 조용합니다. Получается, 교실에 학생이 없습니다. 그래서 조용합니다. Давайте переведем на русский язык. 우리는 скобки 만났습니다. Мы, скобки, встретились. Второе предложение. 인사를 했습니다. Поздоровались или как представились. Теперь давайте посмотрим на 4 варианта ответов. Номер 1. 아마, может быть. Номер 2. 처음, впервые. Номер 3. 아직, еще не. Номер 4. 별로, не, либо не очень. Итак, у нас было предложение «мы встретились» и второе предложение «поздоровались», но в смысле как представились друг другу. Получается, что эти люди встретились впервые. 정답. Поэтому правильный ответ номер 2. 처음. И получается такое предложение. 우리는 처음 만났습니다. Мы впервые встретились. 인사를 했습니다. И представились друг другу. Давайте переведем текст на русский язык. 학교 앞에서 약속이 있습니다. У меня назначена встреча, или можно сказать, у меня встреча перед школой. 그래서, поэтому, 친구를, скобки, поэтому, скобки, друзей. Итак, у этого человека назначена встреча перед школой. И что же он там делает? То есть он поэтому там что-то друзей. Давайте узнаем это и посмотрим на 4 вариантов ответов. Номер 1. 기다립니다. Жду. Номер 2. 도와줍니다. Помогаю. Номер 3. 좋아합니다. Нравится. Номер 4. 가르칩니다. Обучаю. Итак, этот человек находится перед школой, поэтому он что делает? Он ждет друзей. 정답. Правильный ответ номер 1. 기다립니다. И у нас получается такой текст. 학교 앞에서 약속이 있습니다. 그래서 친구를 기다립니다. Давайте переведем на русский язык. 이 그림이 마음의 скобки. Это картина моей душе, и дальше идут скобки. 이것을 사고 싶습니다. Я хочу ее купить. Итак, этот человек хочет купить картину, потому что она его душе, и дальше нужно найти правильное слово по смыслу. Давайте посмотрим на 4 варианта ответов. Номер 1. 듭니다. Нравится. Номер 2.
намнида появляться. Номер 3 омнида приходить или идти. Номер 4 참니다 спать. Итак, этому человеку, душе, что может делать? Картина нравится. 정답. Правильный ответ 듭니다. Получается такое предложение. 이 그림이 마음에 듭니다. Эта картина мне нравится. Прежде чем закончить это задание, давайте немножко посмотрим на 4 вариантов ответа. Итак, в первом случае у нас было слово 듭니다, нравится. Но запомните, есть такое выражение, как «моей душе нравится», 마음에 듭니다. И если вы увидите слово 마음에, значит за ним должно следовать слово «нравится 듭니다», либо «не нравится», 들지 않습니다. А во втором варианте ответа у нас было слово «намнида». «Намнида» очень часто используется с другими словами. Например, если вы услышите «생각이 납니다», это переводится как «вспомнить что-то», и это выражение нужно запомнить. Также есть выражение «눈물이 납니다», переводится как «выступают слезы». И тоже эти два слова используются часто вместе. 옵니다 в третьем варианте переводится как «приходить» или «идти». Например, 선생님이 옵니다, учитель приходит. 비가 옵니다, дождь идет. И в четвертом варианте 잠니다 спать. Но часто есть такое выражение в корейском языке, когда говорят 잠을 잡니다. И переводится оно как просто спать. То есть эти два слова переводятся одним словом спать. Сегодня на лекции аудирования мы с вами научились определять место диалога по ключевым словам. Многие ключевые слова — это имена существительные и глаголы, обозначающие действия, такие как 영화 시작합니다 или 찍습니다. Сегодня на лекции чтения мы с вами научились подбирать правильные слова и окончания слов вместо скобок в предложении. Так как в этот раз в тексте было всего по 2 коротких предложения, нужно было обращать внимание на все слова. Также, чтобы правильно выбрать окончание у корейских существительных, нужно хорошо понимать падеж, именительный и винительный, а также смысл других окончаний. Спасибо и всего вам хорошего!